4 вещи, которые я никогда бы не сделал в своем ремонте. Я бы никогда не поставил вот эту решетку. Вот эту поставил бы. Либо вот эту, либо вот эту. Я бы никогда не купил шумный вентилятор, только бесшумный. Либо вот такой. Я бы никогда не поставил вот такой вот люк. Я бы поставил только невидимку. И я бы никогда не купил вот этот терморегулятор. Только такой, либо такой, либо такой. Поэтому за стильными решениями к нам. Пиши в директ.